Тема такая, что неожиданное постучит в вашу дверь очень скоро. Прошлое. Прошлое, с кем вы были буквально связаны в одно целое. Понимаете, да? Это мог быть бывший любимый человек, родственник, который далеко от вас и с которым, возможно, вы поссорились или что-то не поделили. Партнер также может быть, с которым вы были как в одной упряжке, что-то делали вместе, да, но произошло нечто и не обязательно плохое. И вы разъехались, например. То есть вот это прошлое неожиданно постучит в вашу дверь. И, скорее всего, вы даже найдете общее, ну, не то что общий язык, да, а общую тему для дальнейшего, как сказать, общения, да. Нужно ли вам это общение, решать только вам.